Сегодня на Reddit увидел пост, который я читал с улыбкой. Автор спрашивает, почему одни люди чихают тихо и с достоинством, а другие, как раненый слон, и замечает, что это не зависит от размера тела. В комментариях один пользователь объяснил, что сила чиха зависит от того, насколько сильно раздражены носовые ходы. Чем сильнее раздражение, тем громче и мощнее чих. А другой добавил, что младенцы вообще чихают без звука, и только с возрастом мы начинаем озвучивать этот процесс. Автор поста признался, что сам не умеет чихать тихо, если пытается сдержаться, то просто разбрызгивает все по лицу. Мне кажется, это отличный пример того, как одна и та же физическая реакция выглядит по-разному у всех. У каждого свой чиховой стиль. А как чихаешь ты?